Четыре раза в неделю бегаем в мини-футбол на ЦСКА с тренером. Два раза в неделю ветераны встречаются. Ну, они круглый год играют вторник, четверг. А среда-пятница с колосом, по желанию, но пока желание есть. Да я как-то хотел быть поближе к семье, к родным здесь в Киеве, с Комсомольском не получилось, грубо говоря, свои вопросы были. И как-то так напросился, позвонил Костышину, спросил, можно, не можно прийти, посмотреть, потренироваться. Сказал, приходи, Посмотрим, если все хорошо будет, подпишешь, останешься, Ну, как-то так. Вроде сложилось, что остался. Не, в принципе доволен, но хотелось бы, конечно, больше появляться на поле. Ну думаю, все мы все время. Сказать. Особенно, обычно, когда что-то планируешь, оно имеет такое плохое свойство как-то не сбываться. Поэтому планировать не стоит, я думаю. Просто нужно работать, стараться, доказывать. И, скажем так, когда ставишь перед собой цели какие-то и прикладываешь к этому максимум усилий а не просто ставишь цели то все возможно тем более возраст еще позволяет достигать чего-то прогрессировать. Ну, по по всему могу сказать отдельно тренировочный процесс очень интересный скажем так содержательный такой всегда все разноплановое, разностороннее, какое-то интересное. Нету каких-то... Есть похожие, но упражнения в том плане, что повторяющиеся. Но они крайне редко происходят, и это очень хорошо. Это, скажем так, не, не загоняет в какую-то психологическую яму. И поэтому Тренировки проходят на ура и очень, скажем так, положительно сказывается на настроении футболистов, футболиста, на ну, команды, скажем так. По поводу коллектива, опять же, я не люблю так говорить, потому что бывает, как это говорят, карка, но коллектив хороший, я думаю большая, большая заслуга в этом руководства, тренера, тренеров, персонала. Что в Полтаве, что в Комсомольске больше каких-то, скажем так, бойцового футбола какого-то было. Били, бодались, бежали, топтали. То есть требовал тренер, выполняли, пытались выполнить. Здесь совсем другие требования. Здесь более все как-то, не знаю, техничнее, что ли, тактичнее. Нету каких-то бездумных таких. Да. да, по ситуациям они могут быть выносы, но... Нет. Руслан Владимирович пытается это пресекать и просит, чтобы играли по-другому. не могу пока что так сказать, потому что я очень мало сыграл за полгода. То, что я здесь, чуть меньше, э, очень мало сыграл. И футболист, который, ну, скажем так, хочет играть, он, не, я не знаю, не, не может так сказать, что ему здесь комфортно. Если я буду играть, то я буду себя комфортно чувствовать. А сказать, что я себя комфортно чувствую, сидя на скамейке запасных, я не могу. Я вообще никаких вымог не ни, ни озвучивал. Я пришел играть в футбол, как бы э, видя тактику и видение футбола, ту, которую пропагандирует Кастышин, э, мне понравилось, я захотел здесь остаться. В принципе, я вижу, что это та команда, где можно прогрессировать, где можно э, чему-то даже набраться, такому опыта и игровой практики качественной. И, скажем так, с видом на это я как бы пришел сюда. Финансово я, скажем так, ничего не просил в принципе. То, что мне озвучили, я согласен. В принципе, как в любой команде, если ты играешь, то никогда хороших футболистов не обижали. Это в любой команде, где бы ты ни был. Первая, вторая лиги если ты хорошо играешь, то тебя, скажем так, поощряют деньгами. Но... Вот. А в плане э, инфраструктуры, то я считаю, я считаю, что не во всей, не во всех командах первой лиги есть такие условия, как в Колосе. И просто, может быть, ребята многие не понимают этого не осознают, но на самом деле это так. За что боролся, на то и напоролся, в принципе. Я считаю, что э, во всем, что происходит в жизни человека, виноват он сам, и просто нужно ставить правильные приоритеты жизненно и им следовать. Точно так же и у меня. Поддался на что-то, скажем так, получить. Ну, скатился. Если бы сказали, я не знаю. Может быть посмеялся. Потому что на то время у меня было масса предложений. И, и в России несколько, и в Украине. И молодежной сборная был сказать по этому поводу как как бы отреагировал наверно бы посмеялся я просто понимаю что я хочу играть в футбол и в какой-то в какой-то не степени а где-то там может не так глубоко в душе я понимаю что в принципе 26 27 лет это это далеко не тот возраст, где нужно задумываться там о какой-то закате карьеры или еще что-то в этом плане. Скажем так, для, для молодого спортсмена это самый, самый пик, когда футболист может и должен показывать свой максимум. Вот, поэтому я понимаю, что хочу играть в футбол, в принципе умею, могу, ну самое главное хочу как бы. Сейчас тьфу -тьфу -тьфу, чувствую себя хорошо, все, все здорово, все на месте, все в порядке. Поэтому готов, жду сборов. Хочется набрать какую-то какие-то кондиции, какую-то физическую форму и, скажем так, работать дальше. У него есть доверие к людям, у него есть свое понятие футбола, видение и при том отношении и том доверии он может открыть украинскому, может не только украинскому, Несколько, а может и больше футболистов.